Всем привет, с вами я, Дань Бро. Здесь сегодня мы будем играть в игру Cat Goes Fishing. Мое первое видео на канале. Да смотрите. Мы сейчас купили новую удочку и будем ловить новую рыбу. Так, ребята, я поймала вот такую рыбу, мустарфиш. Сейчас мы ее продаем. Получаем 450 баксов. И на новую удочку мне не хватает. Ничего себе. Апгрейдов там. Опа. Ловим обычную рыбу сначала. Потом закидываем эту рыбу. И эта рыба своровала свою же рыбу. Сейчас посмотрим, кто-нибудь возьмется на эту клюшку. Ладно. Кидаем второй раз. Опять не понял. Третий раз. Что-то это четвертый раз кинул. Поймали. Эту рыбку чуть не выкинул. Ребят, сейчас я поднакоплю 10 тысяч, и мы купим новую удочку. Ребят, я поймал новую рыбу, грумпер. Вот она висит на крючке. Ребят, смотрите, какую я рыбину поймал. Это было очень сложно, но я ее поймал. Ребята, я купил новую удочку за 10 тысяч. Она кидает очень далеко и очень глубоко. Я выполняю квесты, чтобы получить какую-то вещь. Я не знаю, конечно, какую вещь, но какую-то вещь можно получить за то, чтобы я еще выполнил 6 квестов. Вот квест, новый квест. Ну это не пойму, что он от меня хочет. Тем временем я поймал мустарфиш и потерял. Ребят, я из большой рыбы поймал маленькую рыбу. Хопа. Это очень довольно сложная игра.
Я покупаю бомбу, покупаю вот это и улетаю. Ничего не поймал. Я не пойму, что он хочет. Я могу прокачать. Довольно скучно. Ну, на этом давайте мы закончим это видео. Потому что оно довольно идет уже долго. Всем пока, с вами был Даня Броити. И завтра выйдет видео по Террарии. Всем пока.